Всем привет! Сегодня 8 февраля 2024 года. Вчера 7 замело. Вот этого сугроба вот не было. Здесь я все вычищал. Кроликов замело. Супруга крышки расчистила, вытащила, пересадила в крольчатник. Сегодня опять замело. Так, все. И сегодня опять сыпет и сыпет. До этого вот этот вот сугроб здесь был чуть ли не по крышу, все вытащили. Здесь опять сугроб. Чистить уже некуда. Вот так вот у нас. Вот такие сугробы. Как сугробы? Там снег сосед накидал, здесь я накидал. Вот у нас между соседями бровка. Так вот, выше меня я 1,76 м. Сугроб выше меня. У кого какая погода, пишите. Здесь у нас Оренбургская область, Киевский район. Всем добра.